Наталья Захарцева «Резная свирель». И просто город, шепот, свист, трамвайный эпизод, когда б не первый желтый лист, сорвавшийся с высот. Теперь чудесные верши, красивые, гляди. Сегодня день твоей души, день доброго пути. Он пахнет яблоком, вином и медом, и халвой. Заметил? Прямо за окном над самой головой роскошный облачный плюмаж. К восторгу пап и мам медведи сотни разных маш разносят по домам. Дороги вьющаяся нить, клубящаяся речь, потребно это сохранить, потребно уберечь. Настолько вечная нужда, бессмертная печать, что можно долго рассуждать, но лучше помолчать. Писать про солнце над рекой, драконью чешую, сойти на станции какой в каком-нибудь краю и окончательно с ума, и муравьиные львы. И спит стрекочущая тьма под крыльями совы, кто композитор, кто солист, кто баловень луны. Когда последний желтый лист сорвется с вышины, забьются в щели пауки, застынут у ложбин краснознаменные полки растерянных рябин. Когда реально припечет, снаружи постучат портной, царевич, звездочет и гильдия волчат, творец летучих колымак, космических эпох. В конце концов ты тоже маг, совсем немного бог. Тогда, волшебное, живи, нарядное надень, обычный день твоей любви, который каждый день.